вечер всем любителям футбола. Мы находимся в городе Бобруйск. И совсем скоро мы увидим матч с участием двух команд. Бобруйчанка и сборная Гомельской области. Бобруйчанка находится на 6-й строчке, набрав 4 балла, а Гомельская область находится на предпоследней строчке, на 9-й. И девчонки из Гомеля пока не набрали ни одного очка. В чемпионате, возможно, сегодня увидим первые очки для этой команды. Ну и совсем скоро услышим гимн Республики Беларусь и начнем с составов играющих команд. Это стадион имени Прокопенко, Бобруйск, и хорошая погода, прекрасная для того, чтобы играть в футбол. Самая возрастная команда играет самой молодой в чемпионате, ну и назовем составы играющих команд. Бобруйск, Бобруйчанка в таком составе. Вратарь Фалей Ксения, номер 99, Оксана Шпак, номер 5, Наталья Ласточкина, 13, Зоя Горбунова, 14, Ирина Катроша, 15, Диана Колтович, 20, Татьяна Гаврилене, 21, Екатерина Литвинюк, 27, Ольга Анисковцева, 31, Атуве Гифт, 35 и Екатерина Кучинская, капитан команды, номер 77. Это очень странное расположение Гомельской области. Они находятся не в центре, а на левой бровке нашего поля. И сборная Гомельской области. Забыл про главного тренера. Николай Касаткин, главный тренер. И сборная Гомельской области. Валерия Лис, вратарь команды, номер 1. Виктория Дековец, 3. Вероника Кузьминцова, номер 5. Валерия Бодракова, номер 8. Яна Тихонова, 9. Валерия Неберова, 10. Яна Есьман, номер 12. Анастасия Кажарская, 14. Наталья Васько, номер 15. Анна Шила, капитан команды, номер 20. И Кристина Кузьменко, или Кузьменко, номер 21. Самый возрастной игрок команды Наталья Васькова, 98-го года рождения, в отличие от Бобруйчанки, у которой самая возрастная футболистка. Сегодня их, по-моему, целых 3 на поле. 82-го года Оксана Шпак, 82-го Зоя Горбунова и 82-го также Ольга Анисковцева. То есть это 3 футболистки, которым по 39 лет. Кстати, забыла про Наталью Ласточкину, которой 40 лет в этом году. Ну вот подумайте, как тяжело, наверное, будет молодым футболисткам играть против такой опытной команды. С другой стороны, их можно физически перебегать, что и собираются сделать гомельчане, начиная с прессинга. Правда, этот прессинг очень легко разбивается Бобруйчанкой. И вот уже возможность вертикальный пас отдать. Правда, ошибка и очень такой сумбурный пока футбол. Бобруйчанка старается играть низом в пас. И вот уже Гифт. Футболистка, которая очень пригодилась Бобруйчанке в этом сезоне. Дважды она забила Витебскую. И таким образом Бобруйчанка вот здесь вот победила со счетом 3-2. Выход практически 1-1. Там был простор для нападающий. Кажется, это была футболистка под 27 номером Екатерина Литвинюк. Она сегодня, видимо, будет занимать позицию правого полузащитника. Нет, это был 21 номер Татьяна Гаврилене. У нее был шанс, но она этим шансом не воспользовалась и здорово сыграла центральный защитник Гомельской области.
Забыл сказать про главного тренера Гомельской области. Это Виктория Шолохова, также бывшая футболистка. И она сама родом из Гомеля. Девочка хорошо знакома гомельский футбол. И, видимо, девочки, которые сейчас играют в Гомельской области, также ей знакомы. Хорошая подача, удар по воротам. И есть у нас первый гол. Правда, вот непонятно, что делал вратарь. В воротах очень легко она пропустила. А забила у нас, сейчас увидим номер игрока. Практически не радуются футболистки бобруйчанки. Забила 3-й номер. Или 31-й. Да, забила 31 номер Ольга Анисковцева. Да, вот такое вот начало для футболистов Гомельской области. И продолжают они стремительно падать. Правда, вот они были до вчерашнего дня на предпоследней строчке. И сейчас они эту строчку будут занимать. Они забили 1 гол всего лишь в чемпионате. А вот Динамо Брест только вчера отличился впервые. Но, тем не менее, у Гомельской области пока еще лучше разница. 1 забитый, 47, уже 48 пропущено. Нет, 43. 43 пропущено. А вот у Бреста все намного сложнее. 1 гол они забили, но пропустили 53 мяча. Поэтому по разнице забитых пропущенных голов пока гомельчанки опережают брестчанок. Атака. Возможно, увидим мы сейчас атаку Гомельской области. Зарабатывается корнер. И первый стандарт, который может помочь футболисткам в Бобруйске. Но опять же отметим, как в воротах неуверенно играла вратарь Гомеля. Можно было сыграть и понадежнее. Ну или, по крайней мере, упасть. Создать видимость игры в воротах. Ну и мы сейчас видим и слышим поддержку тренера Гомеля. Подача, выбивается мяч. Анисковцева играет назад. И пружина разжимается. Заброс, там одинокая. Центральный защитник под 20-м номером. Анна Шила, капитан команды. Очень глубоко она находилась. Благо, что Анисковцева не догнала мяч. Быстро забила бобруйчанка. Команда всего лишь 4 очка, как я уже говорил, хотя могло быть на порядок больше, практически в 2 раза. Если бы удалось не пропустить на последних минутах в матче с Могилевским Днепром, там на второй добавленной минуте бобруйчанка пропустила. Ну и также 0-0 сыграли они со сборной АБФФ У-19. Хотя нанесли очень много ударов по воротам. 24 удара по воротам нанесли в той встрече, 6 в створ. И да, вот так вот сыграли они 0-0. Это говорит о том, что реализация немного прихрамывает. У бобруйчанки гифт и хорошая вертикальная передача. Тут же открывалась под игру на 3-го, под Литвинчук. Под Литвинюк футболистка Гавриленя. Но Литвинюк сыграла немного неточно. Отметим, конечно же, эту передачу гифт. Очень высокая. Центральный защитник. И, видимо, какие-то претензии от главного арбитра сейчас будут к футболистке, да. И ему не понравилось то, что очень высоко задраны были ее, возможно, носки. Или что-то похожее на носки. Носочки. Есть вот из аута борьба. Там Диана Колтович боролась с Натальей Васько. Васько упала, но арбитр не заметил ничего нечестного. Будет аут, который будет водить Татьяна Гаврилей. Снова гифт. Явно через нее будут начинаться атаки бобруйчанки. Это не удар, это подача. И посмотрите, как снова неуверенно играет голкипер. Есть все основания полагать, что это футболистка полевая, потому как у нее нет навыка игры в воротах. Она не падает, она не старается отбить. Явно то, что будет прилетать в нее, она, возможно, будет отбивать. Но все удары в углы – это потенциальные голы. Ну что ж, посмотрим. Не буду, конечно же, сейчас пытаться что-то предугадать. Но вот по этим 2 ударам, которые нанесли футболистские бобруйчанки, можно предположить, что вратарю будет сегодня сложно. Гифт.
Сразу видно, как она уверена в себе. Анисковцева. Мяч потерян. Ну и в основном, конечно же, Бобручанка сегодня будет владеть мячом, а Гомельская область будет отбиваться и пытаться играть на контратаках. Сегодня отсутствует Маховская, главная вратарь Бобручанки, которая является лучшей голкипером по сейвам. 31 сейв у нее, 72%, 72,4 даже процента она отбивает запущенных мячей в створ. Всего лишь 9 мячей она пропустила. Сегодня, конечно, ее будет не хватать. С другой стороны, будет повод сыграть Ксении Полей, которая всего лишь 2002 года. И Гифт выбивает куда подальше. Снова какой-то волейбол. Ну и посмотрите, как технично играет Гифт с мячом. Находится на Екатерину Кучинскую. И прекрасная игра в одно касание на третьего. Но Екатерина Литвинюк мяч теряет. Не в форме находится Литвинюк. Ей нужно немного поднабрать. Она старается, она всегда пытается зацепиться за мяч. Не всегда это получается. Ну и 4-4-2, наверное, такая схема сегодня и Бобручанки. Литвинюк играет с Ольгой Анисковцевой в нападении. Они чаще других оказываются, по крайней мере, на острие. Ну и по краям старается у нас Кучинская. И помогает ей еще, подключается Татьяна Гаврилень. И, кстати, периодически они с Екатериной Кучинской меняются местами. Кучинская оказывается на краю защиты, а Литвинюк ее сменяет на позиции правого полузащитника. И сейчас Кучинская открывается. Высоко на диагонали не последовал на нее. Что касается команды Гомельской области, то у них схемы, по крайней мере, в обороне, а они постоянно находятся в состоянии защиты. Схема у них 4-5-1. Одинокая форвард, которая даже не пытается вернуться, под номером 9. Это Яна Тихонова. Сегодня будет бороздить просторы территории Бобручанки. И Кучинская, которая у нас будет подавать угловые. Всего лишь 9 минут было сыграно в нашей встрече. Стандарты, как мы уже знаем, несут огромную угрозу для Гомеля. Один гол был забит как раз со стандарта. И хорошая подача. Гифт забивает второй мяч. 2-0 очень просто. Забивает Бобручанка второй мяч. Кучинская отметилась голевой передачей. Возможно, еще одной, потому что в первом взятии ворот я не заметил, кто подавал. Ну и Гифт отличается в третий раз за 2 матча. Нет, за 3 матча. И это, конечно, серьезное оружие. Бобручанки такая высокая центральный защитник Бобручанки. Только нужно попасть ей в голову. И снова, конечно же, хромает вратарская позиция для Гомельской области. Если так все продолжится, то мы увидим очередной разгром. Хотя в последнее время не так много пропускали футболистки из Гомеля. Последняя встреча с Витебском закончилась со счетом 5-0. Не так плохо. Но Бобручанка со старта заявила о победе. Ну и Гифт, с ней, конечно, тяжело бороться. Тихоновой. Она, во-первых, намного меньше. Не такая мощная. Да и возраст у нее, конечно, совсем юный. 2002 года рождения. В отличие от Гифт, которая уже поиграла. Считается, кстати, не легионером в нашей стране. Она 84 года рождения. Ну и можете посчитать, сколько ей лет. 37. Подача. Еще один гол. Правда, не знаю, коснулась ли мяча Ольга Анисковцева. Или это был автогол. Но мы видим счет на табло уже 3-0 на 12-й минуте встречи. Да, это весомая заявка на то, чтобы сыграть сегодня Бобручанки с двузначным числом в конце матча. Завершить матч с не то чтобы разгромом, потому что разгром у нас уже
а с такой катастрофической цифрой. Ну и посмотрите, как команда, которая находится на 6-м месте, играет с командой, которая находится на 9-м, и какая пропасть между коллективами. Это говорит о том, что нашему чемпионату, конечно, нужно прибавлять по всем критериям, во всех компонентах. И не говоря уже про то, что как тяжело будет играть в Гомельской области с командой Динамо Бгувк или Минск. Еще одна опасная атака будет. Возможно. Нет, центральный защитник хорошо играет, но не могут отбиться даже. Гомельчане выносят мяч. Правый защитник за боковую. Ну, видимо, Анисковцева все-таки забила она. Возможно, не знаю. Не буду, конечно, утверждать, потому что повтора у меня, к сожалению, нет. Подача снова в район опытнейшей Ольги под 31 номером. Я уже говорил про то, что она 82-го года рождения. 39 лет. Анисковцевой, кстати, сейчас она опустилась в центральную зону, играя опорным полузащитником. Бросила своего партнера по нападению Екатерину Литвинюк. Гифт получает мяч. Прижимается очень сильно к воротам гомельчанки. И в последние, наверное, минут 7-8 даже не пытаются атаковать. Вновь Анисковцева. Почему-то она опустилась. И как Татьяна Гавриленя, посмотрите, тоже сместилась в центр полузащиты. Надоело ей занимать такую холодную позицию справа в защите. Помогает немного своим опытным партнерам. Гавриленя немного помладше своих опытных соратниц. На 94-го года рождения. Гифт. Легко. Снова справляется она с этим одиночным прессингом от Яны Тихоновой. И в который раз мы видим начало атаки. В общем, классно играют в пас футболистки бобруйчанки. И, как я уже отмечал, все атаки начинаются через гифт. В этот раз она почти ошиблась, но гомельчанки пока не готовы к тому, чтобы забивать. Кстати, удивительно, что они забили этот мяч в чемпионате, учитывая, как тяжело им приходится атаковать. Гифт. На этот раз уже не ошиблась. Литвинюк. Есть адресат. Передача налево. Подача. Хотя можно было двигаться к воротам. Но, кажется, Наталья Ласточкина. Это она подключилась в атаку. И подала не очень качественно. Да, еще одна хорошая возможность. Не закончилась голом. И вратарь даже не пытается выбить мяч от ворот. За нее вступается центральный защитник Наталья Васько. Вылетел мяч в аут. Ирина Катрош вводит его в мяч. Литвинюк зацепилась. Хорошая передача. Выход 1-1. И что, офсайд? Поднимается флажок ассистента арбитра. Не знаю, был ли там офсайд. Тяжело было мне рассмотреть с моей позиции. Но, возможно, да. Действительно, Ольга Анисковцева забралась в офсайд. А ведь могла отличиться уже в третий раз в нашем матче. Повезло снова гомельчанкам. В центре мяч. Борьба. Неплохо играет футболистка Гомеля. Пора уже расстаться с мячом. Так долго она не хотела расставаться с мячом. Это Яна Есман. Заработала штрафной, но, на мой взгляд, судья немного притянул этот момент за уши. И штрафного там не было. Ну, по крайней мере, не бросилось это в глаза. Диагональ. Отбились легко бобруйчанки. Ну и выйти из обороны в этой ситуации не вышло.
сразу же немного так поджимают, прессингуют. Гомельчанки, Гифт с мячом, можно спокойно двигаться, ее абсолютно никто не встречает. Передача в центр, ошибка. Ну же похвально то, что Гифт всегда старается играть вперед, всегда старается найти верхнюю позицию, Литвинюк направо. Сегодня, конечно, Анисковцева по всему периметру поля играет. Снова она получает мяч. Центр отдает Кучинской. Кучинская подача и замыкание на дальней штанге. Замыкала Ирина Катроша. Но не замкнула, а 3-0 остается. Хорошо играет в пас Бобруйчанки. И, конечно же, Кучинская сегодня она неоднократно подавала вот так вот сильно над головами гомельчанок. Капитан команды сегодня выделяется на правой бровке. И, конечно же, заметно, что правой бровкой чаще атакуют бобруйчанки, нежели левой. Хорошее забегание в полуфланг. Прострел, но там Литвинюк не встретилась с мячом. Анисковцева направо на Кучинскую. Еще одна подача. Но удара нет. Сейчас удар и гол. В этот раз уже Ирина Катроша не промахивается. Первым касанием принимает, так вот животом, прессом. А вторым касанием отправляет мяч в ворота Гомельской области. 4-0 на 18-й минуте встречи. Все, по-хорошему игра сделана. Не думаю, что каким-то образом можно повлиять на ход поединка. Нужна, конечно же, какая-то замена. Но какая замена сможет помочь, когда тебя вот так вот сокрушает соперник? Хотя Виктория Шолохова готовит замену. И сейчас у нас на поле появится 4-й номер Татьяна Пружина. Или Пружина. Но вот не знаю, кого здесь можно заменить и кто выпадает. Кроме как вратаря, который сегодня в воротах играет беспечно и неудачно. По-хорошему никого выделить с такой отрицательной точки зрения и нельзя. Все играют плохо, все играют никудышно, оборона разваливается, проходной двор. Но вот меняют центрального защитника. 20-ка. Уходит Анна Шила, причем капитан команды или нет? Или просто ей Виктория Шолохова... Ага, да, все правильно, да, как я и сказал, некого кроме вратаря поменять. Действительно уходит вратарь команды. Но это был абсолютно неудачный выход. Ничего не получалось у вратаря. А вот сейчас в воротах будет играть Анна Шила, капитан команды. А четверка займет ее позицию. Или, может быть, как-то немного не по позиции выйдет сейчас Татьяна Пружина. Но она занимает место как раз Шила. Ну и, конечно, Шолохова даже не ругает игрока, потому что она, видимо, просто была не готова. Подозреваю, что просто некому было играть в воротах и поставили того игрока, который не побоялся стать в рамку. Но по-хорошему лучше бы она этого не делала. Потому что все голы были забиты, ну, можно так сказать, при помощи голкипера. Это была Валерия Лис. 2004 год рождения. Одна из самых молодых на поле футболисток. А также Анастасия Кожарская. 2004 года рождения. Ну а самая молодая Анастасия Боровиченко. Она на замене находится. Вот вдумайтесь, игроку только 16 лет. Уже высшая лига. Кучинская на правой бровке. Прострел и Шила. Посмотрите, как она грамотно играет в воротах. Во-первых, не боится выходить на мяч. Во-вторых, она играет по всей ширине штрафной площади. Очень активно вступает в игру. Я думаю, что после этой замены Виктории Шолоховой будет сложнее забить бобруйчанки. Гифт. Направо Кучинская. Гифт. И какие прекрасные взаимодействия. Игра в пас, в стеночки, в забегания. Сегодня в бобруйчанке получается абсолютно все. Ну, как многие утверждают, одна из самых возрастных команд, самая недооцененная команда чемпионата. Ну, действительно много не везет в турнире в этом году команде в желтой форме. Могли они, конечно, сейчас быть где-то рядом с тройкой.
находиться рядом с тройкой в турнире, или, может быть, даже на 3-м месте. Но вместо этого 6-я позиция. Может быть, вот эта игра с Гомельской областью немного изменит положение дел. Троша вынесла мяч, и Анна Шила пока справляется. Справляется достойно. Кучинская прыгает, и мяч прилетает ее. Гифт, как всегда, страхует. И вот уже Татьяна Гавриленя. Она очень активно начинала. Находит она Литвинюк, но Литвинюк пока очень тускло смотрится. Во-первых, она еще не забивала, а форварду, конечно, нужно забивать. Да и опасных моментов у нападающей пока не было. Центр пас. Борьба. И снова посмотрите, как замечательно играют в одно касание, не теряя мяч при этом бобруйчанки. Центр передача. Зоя Горбунова. Гифт. И хорошая ширина. Кучинская меняется с Гавриленей. Гавриленя замечательно открывается. И Анна Шила. Анна Шила спокойно, ну или близко к спокойствию, берет мяч в руки. Да, надо было, конечно, после первого или после второго взятия ворот поменять Валерию Лис. Но лучше поздно, чем никогда. Хотя я сомневаюсь, что у Гомельской области будут шансы сегодня победить. Или даже сыграть в ничью. Все-таки 4 мяча нужно забивать, при этом ни разу не пропустить. А учитывая, что гомельчанки ни разу не пробили по воротам, может быть, только пару раз подобрались к штрафной площади, но до удара не доходило. И сегодня у Ксении Фалей работы нет. Также, я думаю, и у Маховской сегодня работы бы не было. Поэтому опыт нужен и молодому голкиперу. Анна Шила действует как не вратарь, а как центральный защитник. И Гавриленя бьет по воротам. Мяч пролетает рядом со штангой, где-то примерно в метре. И Анна Шила очень опрометчиво побежала. И сыграла почему-то не руками. Ну, конечно, когда ты играешь не на профильной позиции, тяжело требовать от центрального защитника вратарской игры. При этом руководит Шила игроками, постоянно подсказывает. Борьба в центре, но даже Шила не смогла выбить далеко мяч. И вот такой вот удар Натальи Ласточкиной. Гифт. Ну, Тихонова сегодня просто ветер гоняет в районе центрального круга. С Гифт ей сегодня не посражаться. Это получает как раз Тихонова мяч. Наверное, впервые зацепилась за него. Надо бы отдать передачу. И отдает передачу. Сегодня даже пары, тройки передач не получается сделать гомельчанкам. Кучинская вновь предлагает свои услуги на правой бровке, но Гифт отдает передачу на Анисковцеву. Теперь уже Литвинюк выходит 1 на 1. Литвинюк бьет, но не так проста Анна Шила, как ее партнер по команде Валерия Лис. И она легко отбивает ногами. Мы могли снова заметить, что не падал голкипер, а оставалось стоять на ногах. И пробей Литвинюк правее либо левее, конечно, гола бы не миновали. Гомельчанки, Гавриленя и забегание очень быстро. Вероника Кузьменцова, она обгоняет Гавриленю. Вот мало пользуется скоростью Кузьменцова, и зря. Можно было бы использовать ее скорость, ее потенциал в атаке, но левым флангом не играет Гомельская область. Так же, как и правым, так же, как и через центр. Никак сегодня не играет Гомельская область. В отличие от Бобручанки, которые показывают добротный футбол. Конечно, здесь все зависит от противодействия. Когда этого противодействия нет, можно спокойно играть в свою игру, как на тренировке. Неубедительная передача. Наталья Васькова очень мощно отдала пас Веронике Кузьменцовой. Кучинская.
Изумительная передача. И Анна Шила машет по мячу. Низковцева бьет, и мяч летит выше ворот. Да, Анна Шила немного перебарщивает порой с ногами. Лучше лишний раз сыграть руками. Ну, даже нет вратарских перчаток у голкипера, о чем здесь говорить. Поэтому в дело идут ноги. Вынос мяча. Гавриленя боролась, не доборолась. Тихонова. И корпус. Грамотно ставит корпус Диана Колтович. Оставляет Диана мяч Гаврилене. Литвинюк. Обыграет ли? Да, обыгрывает даже на скорость. Хотя вот судья заметил штрафной. Снова так слегка помогает гомельчанкам. Наталья Васько, которая так значительно крупнее была Литвинюк, и которую, скорее всего, Литвинюк даже не сдвинет, если захочет, с места. Тем не менее, штрафной. Гифт развернулась. Центр дает передачу. Неточность. Налево пас. И вот уже Катроша, включая скорость. А скорость у нее отменная. Но ошибается, правда, при передаче. Ненадолго остались гомельчанки с мячом. Дальше мы наблюдаем, даже не знаю, какую по счету атаку бобруйчанки. Может, даже 100-ю. Юбилейную. А Низковцева не осмелилась отдать передачу Гаврилене. Развернулась и через дом играет на гифт. Кучинская. Есть несколько адресатов, чтобы отдать передачу. Гифт в высокой позиции против Тихоновой. Она сегодня играет, конечно, настолько хладнокровно, как будто не чувствует давления от гомельчанки, хотя, наверное, его и нет. Анна Шила, прекрасная игра, нападающая падает, хотя это не нападающая, это Диана Колтович, которая совсем недавно была на позиции центр дефа, даже крайней, в крайней позиции на месте Гаврилени, а вот сейчас она подключилась из глубины и атаковала ворота Анны Шила. Вообще она играет в центре, в опорной зоне. Хороший отбор. Гомельская область и одна из немногочисленных атак. Ну, такая вот небрежная передача, ошибка. И Ласточкина дает передачу на Литвиню, который играет в одно касание на Низковцеву, также на Кучинскую. Ну и это кураж. Я бы сказал, что кураж словила бобруйчанка. Должен быть доволен сегодня Николай Касаткин игрой своей команды. Точно так же, как должна быть недовольна Виктория Шолохова тем, что показывает команда как раз ее подопечная. 30-я минута матча. Еще целых 15 минут играть. И, возможно, мы еще пару-троечку голов увидим в первой половине. Но, как я отмечал, понадежнее стало в штрафной площадке у Гомельской области, как только сменили вратаря. Будет удар. Удар по воротам. И залетает мяч. Это Диана Колтович. Недавно у нее был опасный момент, но с мячом она так и не встретилась. А вот здесь замечательно она пробила. И так по такой незамысловатой траектории чудесный гол залетает в ворота Гомельской области. Но здесь, конечно же, не виновата Анна Шила, что она пропустила этот мяч. Не виновата она, что она родилась такой низкорослой, такой маленькой. И просто-напросто не хватило ей роста в данной ситуации, чтобы отбить. Ну и хороший, красивый гол забила бобруйчанка. Уже 5-й мяч. Хотя совсем недавно я говорил, что, может быть, еще 2-3 мяча мы увидим в первом тайме. Один уже есть. Снова Диана. В центр дает на партнера. Зоя Горбунова развернула атаку на левый фланг. Центр на Литвинюк, но осталось только Литвинюк забить, пока нападающая так блекло смотрится так же, как и в начале поединка. Хотя одна возможность у нее уже была. Анна Шила в подкате. Угловой будет подавать бобруйчанка.
Долго подают мяч бобруйчанки. Это Кучинская сменила позицию. Будет на левой бровке нападавать. И подает, закручивая. Так, Гифт подставила голову, но пробила над перекладиной. Да, учитывая какой рост у Гифт, некоторых футболисток она выше почти в 2 раза. Ну, конечно, с таким ростом не пользоваться угловыми, как тайным оружием, хотя не тайным. Потому что я думаю, что Гифт повыше даже игроков на первых позициях, на первых строчках турнира. Кучинская. Низковцева разворачивается. Литвинюк пяткой захотела сыграть. Красиво и даже продуктивно получилось. Кучинская ушла с правой бровки и заняла позицию в центре. Гавриленя сегодня по правой бровке часто подключается. Создает лишнего. И часто это удается ей сделать. Но в этот раз пас, кажется, Диана Колтович уходит за лицевую линию. И Наталья Васько уже не в первый раз выносила мяч. Низковцева левой ногой не сильно и спокойно отбивает Аня Шила. Капитан без капитанской повязки. Вратарь без вратарских перчаток. Вот такая вот команда Гомельской области. Сегодня это 2 неравные команды. Неравноценные по силе. Ласточкина. Подключение Гавриленя. И удар мощный. Вновь мы наблюдаем от Дианы Колтович. Так немного возомнила Диана после того, как забила с дальней позиции. Хочет проверить свою пушку еще разок, но не так удачно. 5-0. Счет остается прежним. Только не Аргентина и Майка играет, а бобруйчанка с Гомельской областью. Ну, стараются гомельские футболистки, но все пока тщетно. Кучинская дает передачу на Диану. Диана с мячом так и не контактировала. Гомельская область в атаке. Пас в разрез на Тихонову, но скорости не хватает, да и передача была не самая высококачественная. Гифт. В центре есть Литвинюк в высокой позиции, но Гифт не спешит отдать нападающий. Вот сейчас отдает. В этом касании играет Литвинюк, мяч теряется. И на чужой половине большими силами. И даже передача пошла, и нет офсайда. 5-й номер Вероника Кузьминцова. Осталось только подать, но так медленно все делает Кузьминцова. Хотя бы угловой заработал. Нет, даже угловой снится только в сказке Гомельской области. И такая потенциально хорошая атака заглохла, потому что Вероника Кузьминцова как будто не знала, что делать ей с мячом. На правой бровке не подала, не ударила. Ничего не сделала, мяч потерян. Первый гол от гомельчанок мы так и не увидели. Ну и Низковцева. Игрок, который 39 лет, и она, мне кажется, больше всех пробегает среди 22 игроков. Кучинская находит Ласточкину. Ласточкина зацепилась за мяч, отдает назад. Ирина Катроша. В центр. Кучинская. У нее хороший удар. Смещается в середину. И хороший чистенький отбор от Валерии Неберовой. Тихонова. Расчет на ее скорость. Она должна быть побыстрее, нежели ее визави. Надо идти в обыгрыш. Обыгрывается футболистка бобруйчанки. И такой нежный, ласковый удар с левой ноги. Поворотом Ксении Фалей, у которой не было вопросов к этому удару абсолютно никаких. И она начинает атаку через Гифт. Снова через центр. Это Зоя Горбунова. Молодцы, конечно, и Горбунова, и Низковцева, точно так же, как и Оксана Шпак. Стараются. Тихонова
Удар по воротам. И промахнулась она по мячу. Очень жаль, но есть подходы. Причем подходы только от Тихоновой. Даже поддержки как таковой нет от партнеров по команде. Ну а Тихонова пока не может забить в одиночку. Силенок ей не хватает сделать это в первом тайме. Может, во втором тайме появятся силы. Левым флангом атакует Бобруйчанка. Неточная передача. Мяч остается у Бобруйчанки. Удар по воротам. Или, может быть, это был пас, но очень походило на удар. И так параллельно створу прокатился мяч. Хороший отбор от Нисковцевой. Теряет она предмет нашей игры. И мяч уходит в аут. 38-я минута матча. И небольшая пауза в нашем матче. Не знаю, с чем она связана. Гавриленя. Борьба. Тут Литвинюк боролась с Васько. Гавриленя. Здорово играет она на Кучинскую, которая залепила мячом вверх. И за ворота он приземлился. Анна Шила отдает инициативу в ноги партнеру. Почему-то сама Анна не хочет выбивать. Пару раз она пыталась это сделать. Ну, получилось примерно вот так же. Литвинюк. Кучинская. Вновь Литвинюк на правой бровке. Есть адресаты в штрафной. И пошла хорошая передача. Но почему-то Зоя Горбунова выключилась из этого эпизода. А ведь могла завершить в центре. Наверное, не поверила, что Литвинюк сможет отдать такую сложную передачу. А Литвинюк справилась. Анна Шила. Так, показала всем сердцем и душой, что будет выносить мяч подальше, а сама отдала ближнему. Направо пас. Тихонова всегда на острие, так что можно дать ей передачу. Но снова борщит у нас Вероника Кузьминцова. Мяч потерян. Большие разрывы у Гомельской области. Можно попробовать забить еще разок. Кучинская будет бороться на правой бровке против Анастасии Кожарской. Разорвали сейчас оборону на левом фланге. И опять же отметим неплохую скорость от левой полузащитницы. Какой же у нее номер? Ах, или это она, Вероника Кузьминцова. Тогда, наверное, на правой бровке у нас третий номер, Виктория Диковец. Да, немного перепутал я сейчас бровки. Новая Нисковцева получает мяч. Острый угол, пас в середину. Литвинюк, удары. Она Шила. Это сейф, настоящий сейф от центральной защитницы. Не от вратаря, а центральной защитницы Гомельской области. Хороший момент, но вот пока Литвинюк забить не может. Но от нее явно ждет забитых голов Николай Касаткин. Сердце и душа этой команды. Человек, который является и директором, и главным тренером Бобруйчанки. Бизнесмен, который очень давно, очень долго вкладывает деньги в команду. Раньше Бобруйчанка у нас была чемпионом неоднократно, точнее она рекордсмен по чемпионствам в женском футболе. 12 раз они становились чемпионками. И она Шила, кажется, залетел мяч в ворота. Не знаю, защитный ли будет гол. Если будет, то тогда Кучинская станет автором забитого мяча. Но нет, все-таки Анна Шила справляется. Ассистент рефери не заметил гола. Но, возможно, он был. Но только возможно. Направо на Нисковцеву. Она очень здорово открывается в полуфланге. И подача ее в центр штрафной заканчивается офсайдом. 42-я минута матча. 5-0 у нас. Как и в предыдущем матче, когда Гомельская область проиграла Витебску. Но я боюсь, что сегодня этими цифрами все не закончится. И счет будет покрупнее.
Хочется, конечно, чтобы гомельчанки забили сегодня, чтобы это был второй мяч, чтобы оторвались они от Бреста, как это было совсем недавно. Кучинская, кажется, упустила мяч. Но если не Кучинская, то Литвинюк уже в следующем моменте упустила точно. 3 минуты у нас остается. Не знаю, добавит ли главный арбитр к этой встрече еще немного. Но, на мой взгляд, и остановок не было, и прецедентов каких-то тоже не было. Поэтому нет, наверное, никакого смысла, учитывая, что еще у нас разгромный счет, и одна команда превосходит другую по всем статьям, по всем компонентам. Наверное, это будет излишним. И вот так вот ошибается Вероника Кузнецова. Ее скорость я отмечал. Но почему-то никак не могут найти на левом фланге. 5-й номер команды Гомельской области. Такой очень своеобразный у нее бег. Наталья Ласточкина. Она поменялась местами с Гавриленей. Нет, у Гавриленя в высокой позиции. Кучинская. Где она? Вот Кучинская на левом фланге оказалась. А Нисковцева находит на левой бровке уже подключающуюся Ирину Катрош, которая сегодня уже забивала. И что, нарушение правил? Штрафной удар будет у ворот Гомельской области. Разводит руками сейчас Виктория Диковец. Не знаю, с чем она не согласна. Нарушение, мне кажется, было чистым. А вот подавать будет никто иной, как Кучинская. И что, пенальти? Ага, еще и в пределах штрафной. Было нарушение правил, и будет бить у нас Атуви Гифт. Игрок, которая уже сегодня отличилась. Единожды, может быть, увидим мы и дубль от нее, точно так же, как и от Ольги Анисковцевой. Посмотрим, как исполнит Гифт. Ну и посмотрите, как мала Анна Шила, капитан команды. Как тяжело ей будет сейчас отбить этот стандарт. Гифт разбегается, бьет и забивает, конечно же. Это дубль от Гифт. 37-летняя центральный защитник команды Бобруйчанки. Сегодня выделяется очень сильно и заслуженно забивает свой второй гол. А на табло у нас загорается шестерка Бобруйчанки. И, как и это было и в начале матча, 0 у Гомельской области. 30 секунд до конца. Возможно, мы даже не увидим табло от четвертого рефери, а просто сразу закончится у нас матч. Сегодня, кстати, забыл сказать про судью. Станислав Ананев руководит игрой, помогает ему Даниил Бакулин, Константин Лепин, четвертый судья Игорь Захаров, Дмитрий Семенов, инспектор. У делегата сегодня нет. Ласточкина получает мяч на левом фланге, зарабатывает угловой и, наверное, даже не будет подаваться этот корнер. А мы завершаем первый тайм, 15 минут отдохнем и скоро вернемся на стадион имени Александра Прокопенко в Бобруйск, где Бобруйчанка пока громит своего соперника со счетом 6-0.
Ну что ж, мы возвращаемся на стадион в Бобруйске, стадион имени Александра Прокопенко, на матч, вернее, где принимает участие бобруйская бобручанка и сборная Гомельской области. После первого тайма у нас счет 6-0. Бобручанка очень легко справляется с соперником. И забили 6 безответных мячей. Наверное, только было 2-3 подхода к их воротам в первой 45-минутке. Ну что ж, давайте назовем состав играющих команд. И, наверное, начнем с хозяев. 99 номер Ксения Фалей, 5 номер Оксана Шпак, 13 номер Наталья Ласточкина, 14 Зоя Горбунова, 15 Ирина Катроша. Тут опасности никакой не будет, и спокойно Анна Шила забирает мяч в руки. 20 Диана Колтович, 21 Татьяна Гавриленя, 27 Екатерина Литвинюк, 31 Ольга Анисковцева, 35 Атуви Гифт и 77 номер Екатерина Кучинская, капитан команды. Давайте, наверное, сразу назовем еще и замены бобручанок. Вот после, наверное, того, как Кучинская будет атаковать на правой бровке. И, кстати, удалось заработать штрафной. На замене у бобручанки Дарья Храмко. 7 номер 9 Светлана Пехота. 23 Ольга Гавриленя. И 25 Любовь Гамозова. Штрафной будет подавать Кучинская. И главный тренер у нас Николай Касаткин. Давайте посмотрим штрафной в исполнении Кучинской, у которой очень хорошая подача. И затем уже назовем состав Гомельской области. Подача! И улетела, пролетела мимо мяча у нас Анна Шила. И вновь мы видели опасность в исполнении Атуви Гифт. И повезло сейчас Гомельской области, что они не пропустили 7-й мяч. Гомельская область. Валерия Лис ушла у нас из ворот и заняла ее место на поле Татьяна Пружина. Она стала играть в центре защиты, а вот вместо нее в воротах появилась у нас капитан команды Анна Шила. И состав уже без Лис Валерии. Там будет Анна Шила в ворота, Виктория Диковец 3, Вероника Кузьминцова 5, Валерия Бодракова 8, Яна Тихонова, нападающая, одинокая, 9, Валерия Неберова 10 номер, Яна Есман 12 номер, Анастасия Кожарская 14, Наталья Васько 15 и Кристина Кузьменко 21 вместе с Татьяной Пружиной под номером 4. Главный тренер Шолохова Виктория. И замены: Анастасия Громыко 18 номер, Валерия Селицкая 2, Снежана Чайкова 6. Будет ли опасность? Гифт пробила по воротам! И какой красавец гол залетает в ворота Гомельской области. Прекрасный мяч забивает Атуви Гифт. Такой двойничок получился от перекладины. Ударился мяч об землю, а уже затем залетел в сетку ворот Гомельской области. Ну что ж, так вот развивается очень быстро, стремительно события и во второй половине. Бобручанка сегодня должна, по-хорошему, набрав такой ход, забить больше, чем 9 мячей. Будет двузначная цифра. Но я только могу предположить, что так будет. Так, и вернемся, наверное, к составу, к заменам. Точнее, 7 номер Алина Шутова, Анна Реут 25, Анастасия Боровиченко 26. Это у нас замены Гомельской области. Девочки, которые могут появиться у нас вместо играющих сейчас в матче футболисток. Прострел и еще один опасный эпизод. Угловой зарабатывает бобручанка. Бригада арбитров во главе со Станиславом Ананьевым. Помогает ему Данила Бакулин, Константин Лепин 2 помощник, Игорь Захаров 4 и Дмитрий Семенов, инспектор нашего поединка. Ну что ж, отстрелялись мы по бюрократическим моментам и будем теперь наблюдать футбол. Очень интересное начало. Я думаю, что по-хорошему никоим образом не должна поменяться игра. Мы дальше будем смотреть разгром одной из команд. Ну и, наверное, в какой-то степени такое небольшое сопротивление от Гомельской области, предполагаю, сегодня будет. Может быть, увидим гол. Но пока были только небольшие подходы. Тихонова старалась брать игру на себя и даже дважды создала опасный момент. Но, правда, в первом случае она пробила левой ногой не сильно и легко справилась с ударом. Ксения Фалей. Прострел нужно было сейчас сделать
Екатерине Литвинюк, но она запоздала с пасом, и мяч был отобран. Вот. У Ксении Фалей был, наверное, только один шанс взять мяч в руки. До этого она только играла ногами, и то очень редко, когда ей пасовали партнеры по команде. Но и в этом тоже не было никакого смысла, потому что никогда, очень редко встречали в верхних позициях в прессинге гомельчанки. И вот я отмечал скорость Вероники Кузнецовой. Наконец-то она пригодилась. Что, угловой зарабатывает Кузнецова или все-таки нет? Да, показывает Станислав Ананьев, что был корнер. Будет подача в центр штрафной. Или розыгрыш. Подавать будет Наталья Васько. Я так понимаю, что это единственный игрок, единственная футболистка, у которой есть силы для того, чтобы подать. Потому как Наталья выбивает все мячи от ворот и делает это дальше всех. Даже Анна Шила только 1 или 2 раза пыталась выбить мяч от ворот. В основном только Наталья Васько подходила к мячу. Подает Васько. Хорошая подача в центр. Но вот, правда, забить не удалось. И начало. Нужно двигаться вперед. Ласточкина ударяется об нее, как об стену, игрок Гомельской области. И Анисковцева Ольга давала передачу на Литвинюк, но передача получилась крайне неудачная, и мяч выбит за боковую. Сама же Анисковцева будет вводить мяч в игру, хотя это могла, конечно, сделать за нее Ирина Катроша. Сегодня и Анисковцева забивала даже дважды, и Катроша забила 1 мяч, также Гифт трижды. И 1 гол еще был на счету Дианы Колтович, которая пробила издалека и воспользовалась таким небольшим ростом Анны Шила. Ну, посмотрите, как Тихоновой тяжело бороться против такой огромной на ее фоне защитницы Атуви Гифт. Вообще, конечно, Гифт производит великолепное впечатление. Вот такие, конечно, легионеры нашему чемпионату точно нужны. И задаешься таким непроизвольным вопросом, что же здесь делает Гифт. Даже в команде Бобручанки, ведь она могла бы спокойно играть в любой команде высшей лиги женского чемпионата Республики Беларусь. Анисковцева, самая яркая фигура, точно так же, как и Гифт, получает мяч, отдает передачу в центр и удар Зои Горбуновой, но она даже в створ не попала. Сегодня не так много зрителей на трибунах. Во-первых, потому что будний день и начало матча в 5 часов. Но, во-вторых, конечно, на женский футбол у нас не так много людей ходит. Где-то порядка 10 человек находится на стадионе имени Прокопенко. Ирина Катроша на Литвинюк пыталась пас отдать из аута. 53-я минута матча. 7-0. Ну и, конечно, учитывая, насколько просто сегодня дается игра Бобручанке и какое несерьезное сопротивление оказывает Гомельская область, стоит, конечно же, еще раз повторить, что Бобручанка очень здорово сегодня играет в пас. Стараются они играть и в стеночки, и забегания. Неоднократно мы видели от крайних защитников и смещение в центр от крайних полузащитниц. И игра нападающих тоже впечатляет. Еще один опасный момент. Анисковцева убирает защитницу и бьет поворотом, оформляя хет-трик. Просто чудесное исполнение. Наверное, все-таки нападающий. Сегодня она играет и в центре полузащиты, и в нападении, но чаще оказывается в нападении. Поэтому Ольга Анисковцева, 31 номер команды Бобручанка, забивает в 3-й раз и еще становится 8-0. Здесь, конечно же, тоже стоит взглянуть, конечно же, на ее исполнение. Да, как она замечательно развернулась вокруг своей оси, как оставила неудел защитницу Гомельской области и элегантно, так аккуратно положила мяч в нижний угол. И не стоит, еще раз не стоит упрекать в чем-то Анну Шила, капитана команды, которая сегодня, во-первых, занимает не свою позицию, она не вратарь, во-вторых, она небольшого роста, и у нее тоже, конечно же, есть проблемы с тем, чтобы отбивать такое огромное количество ударов. Ну и замена появляется у нас на поле 26-й
номер Анна Реут. Посмотрим, как изменится у нас игра на правой бровке. Такая аккуратная девушка под 26 номером. Сейчас включает скорость, пытается Катрошу догнать. Гифт на Горбунову. Горбунова развернула на Ласточкину. Не так часто встречаются с мячом у нас футболистские бобручанки, что я даже успел запомнить практически все фамилии футболисток. Кучинская, Ласточкина. И снова показывают достойный футбол. Очень красивый, зрелищный футбол команды бобручанка. Катроша в центр на Анисковцеву, которая почти сейчас перехватила мяч, но все же Тихонова получает мяч в верхней позиции. И вот уже из центра атака. Хорошая скорость. Игрока под 12 номером. Яна Есман бьет и справляется вратарь. Добивание. Тихонова бьет, но Ксения Фалей, которая неуверенно сыграла при первом ударе, во второй раз уже полноценно спасает ворота. Ну, конечно, когда ты целую игру стоишь, невольно теряется концентрация. Заброс на Литвиню, которая до сих пор еще не отмечалась забитым голом. Нападающая, которая есть задатки и действительно, которая очень симпатично порой смотрится, очень техничная футболистка, обладающая хорошей скоростью, но вот пока реализация у нее прихрамывает. Ласточкина на левом фланге Катроша, но вот Ласточкина играет через центр. Оксана Шпак отправляет Катрошу, встречает ее одинокая защитник, и угловой зарабатывает бобруйчанка. 57-я минута. Повеселее стали играть. Ну, конечно, как прекрасно сыграла Яна Есман, 12 номер команды Гомельской области, как она протащила мяч через все поле, как когда-то Диего Армандо Марадона против англичан. Но вот удар, конечно, у нее получился не сильным, но этого хватило для того, чтобы создать очень серьезную опасность у ворот Ксении Фалей. Еще, конечно, хочется, да, когда получаешь такую вот порцию от Гомельской области редких атак, то всегда хочется еще, чтобы белые атаковали, и еще раз дают возможность пробежаться быстроногой Яне Есман. Ждет на подключение на правой бровке, но дает такую вот неудачную передачу на Анну Реут, которая совсем недавно появилась у нас на поле. Ну, против Гифта будет тяжело, хотя вот Реут забирает мяч очень чисто. И уже Тихонова помогает Реут. Много футболисток бобруйчанки. Пас в центр, но там не было никого. Такое ощущение, что просто от безысходности отдавала передачу. Как здорово сейчас играет Гомельская область. Реут оставит ли она Тихонова? Нет, не оставляет. Сама простреливает. Но Гифт легко перехватывает, как будто бобруйчанка сейчас в какой-то стадии туманности. Может быть, в таком положении, когда физическое состояние на полном нуле. Не похожи они на себя, и такой дальний удар от Васько, с которым легко справляется Ксения Фалей. Начиная быструю атаку, Кучинская, которую мы часто привыкли видеть на правой бровке, хотя она неоднократно и меняла позицию и смещалась на левый фланг. Гомельская область находит в себе силы сражаться на равных с бобручанкой. Удар! И не спасает Анна Шила, которая хотела отбить мяч не руками, а ногами. Ну а забивает у нас Зоя Горбунова. Делает она это в первый раз в нашем матче. Вот удар с правой ноги у нее не получился, а во второй раз получилось лучше. И замена сразу же у нас на поле появится 25-й номер Любовь Гамозова. И поменяет она 21-й номер одну из сестер Татьяну Гавриленю. Хорошо сыграла Гавриленя. Первый тайм очень активный был для крайней защитницы. И, видимо, поменяются они местами с Кучинской. Кучинская займет позицию как раз Гавриленя, будет играть справа в защите. А вот Любовь Гамозова будет находиться у нас в позиции крайнего полузащитника. Ну и продолжит то, что так уверенно делала Гавриленя. И Татьяна сыграла достойно в этом матче. Хотя
Конечно, еще раз я скажу, что Гомельская область это, конечно, команда, которая тяжело бороться даже с такими соперниками, как Бобруйчанка. Не говоря уже про то, какой силой обладает Минск и команда Динамо БГУФК. Ну, вчера, кстати, Динамо БГУФК обыграла Минск со счетом 3-0. Хороший пас на Ольгу Анисковцеву. Та в одно касание пыталась сыграть с Литвинюк, но Литвинюк как будто прячется порой от мяча. И редко она оказывается на ударной позиции. Всего лишь, может, за всю игру дважды она оказывалась в центре штрафной, на позиции ударной. И пока еще не отличилась ни разу. Сачкина в центр. Дает пас. Там уже Оксана Шпак была готова встретиться с мячом или была не готова. Гифт. Шпак. Гифт. И в центр на Анискевич. Ой, Анисковцева. Вот я говорил про то, что похожа схема на 4-2 еще в первом тайме, когда Анисковцева играла с Литвинюк вторым нападающим. Но так часто опускается в центр, что периодически можно схему назвать 4-2-3-1. Наверное, как-то так. Ну или 4-5-1. Такая вот гибридная схема. Но в любом случае, сегодня Ольга чаще играет все-таки в нападении. И поэтому и забила она трижды. Снова Анисковцева с мячом. Не удалось его зафиксировать в ногах. Зато можно повоевать за мяч чуть позже. Не получилось отвоевать. Тихонова. Правая бровка совершенно свободна. И что, удар по воротам мощно пробивает Яна Есман. Я вот не могу понять только вот где была Яна до этого. Почему ее совсем не было заметно в первом тайме. И насколько мощно она включается во второй половине. Как часто подключается, как часто бьет, угрожает воротам. Хороший полузащитник у нас в рядах Гомельской области. Осталось только поработать немного над завершением. И вот совсем недавно забил у нас Зоя Горбунова, игрок по 14 номерам, и вместо нее выходит Дарья Храмко. Думаю, будет либо замена по позиции, Храмко будет играть в центре вместо Зои, либо Анисковцева опустится в опорную зону, и по-хорошему она сегодня часто появлялась в центре, а вот Дарья Храмко будет играть в нападении или под нападающими, под нападающим, позицию которую занимает Екатерина Литвинюк. Шпак. Немножко опрометчиво пошла она на Реут. Ну, Реут почти отобрала, но почти не считается. Передача на левый фланг. Тут очень здорово действует Ирина Катрош. Собрала она вокруг себя двух соперниц, дает передачу в центр. Храмко впервые получает мяч и теряет его. Тихонова была первой на мяче. Есть подмога. Тут и Реут на правом фланге. И, конечно же, Яна Есман, самая яркая фигура Гомеля во втором тайме. Ну, а счет у нас 9-0. Мы близки к двузначной цифре. Но по-хорошему гомельчанки, на мой взгляд, проводят второй тайм на порядок сильнее. Это не только из-за двух опасных моментов у ворот Ксении Фалей. Ну, просто как-то более цельно смотрится команда Гомельской области. И в обороне меньше свободных зон. Поплотнее стали играть и полузащитники, и защитницы. В центр передачи. Так неплохо сместилась. Так, подождите, Татьяна Гавриленя? Я вроде как ее поменял уже. Это была Литвинюк. Нет, наверное, это была Литвинюк. Перепутал я 21-27 номер, да, немного похоже. Цифры. Там еще волосы мешали. Нет, это была Литвинюк на левый фланг передача. Хорошая скорость у нас у Вероники Кузнецовой. Дает передачу она на Тихонову. Тихонова. Важно сохранить сейчас мяч в Гомельской области. Большими силами они атакуют. И подача, или это удар. Но если это был удар, то удар будет засчитан. И намного больше во втором тайме работы у Ксении Фалей.
Уже, наверное, в 4-й раз она берет мяч в руки и начинает атаку собственной команды. А Нисковцева, как я и сказал, она сейчас играет в центре полузащиты. Посмотрите, какая замечательная передача из глубины. Подключается у нас Ирина Катроша. Вот так далеко отпустила она мяч, что Анна Шила успела выйти. И заработали угловой, очередной угловой футболистки бобруйчанки. 65-я минута матча. Еще 25 минут играть. Ну и пока мы наблюдаем достаточно равную игру во втором тайме. Нет такого колоссального превосходства, как в первом тайме. А вот стандарты, конечно, это огромная опасность для Гомельской области, потому как есть в рядах бобруйчанки высокие футболистки. Такие как Атове Гифт, конечно. Снова передача на Гифт. Вот она уже готова была завершать, но в этот раз безупречно играет Анна Шила и своим маленьким кулачком выбивает мяч на угловой. Точнее, попадает в своего партнера, уже затем мяч уходит на стандарт. У Кучинская, неужели она будет подавать? Ей придется пробежать такой большой участок поля, поэтому пошла подавать у нас Шпак. Оксана, одна из самых возрастных футболисток сегодня. Но самая возрастная Наталья Ласточкина, я уже об этом говорил. Она 81-го года рождения, ей 40 лет в этом году. Давайте посмотрим, когда. Да, ей 40 лет будет 22 июля. Еще один корнер нас ждет, и вновь будет подавать его Шпак. Ну и 3 футболистки будут праздновать 40-летие уже в следующем сезоне. И скоро у нас будет замена. Светлана Пехота появится на газоне. Шпак подает. Хорошая подача. Мяч отлетает на еще один угловой. Ну и, похоже, сегодня мы не увидим Шпак в защите. Настолько она привыкла подавать угловые. Анисковцева подбегает, может быть, разыграют между собой бобруйчанки, так и есть. Анисковцева на замахе убирает Тихонову, кажется, и подает. Нет, это была не Тихонова, это была Вероника Кузьминцова, угловой. Шпак уходит, кстати. Так устала Анисковцева смотреть на подачи Шпак, что решила подменить партнера по команде и подаст теперь уже Ольга. Подает. Хорошая подача. По отбору удар. Решила сразу же в одно касание у нас пробить Диана Колтович. У нее хороший удар с правой ноги, но в этот раз она пыталась ударить левой ногой. И еще одна замена. Светлана Пехота появится у нас вместо как раз Оксаны Шпак. Ну да, по-хорошему я так угадал, предположив, что Шпак так и не покинет зону углового. Так и получается, что после бесконечных подач она покидает поле в районе ворот соперниц. И на ее место на поле выйдет 9-й номер Светлана Пехота. Но почему-то она занимает позицию левого полузащитника. Хотя так и есть, да, сегодня Шпак играла у нас слева. А вот слева в защите играла Ирина Катроша. Гифт сегодня проводит свой безукоризненный матч. Хорошая передача в разрез. Литвинюк догоняет мяч, обыгрывает и бьет поворотом. Или это был прострел? Возможно, это был прострел на Светлану Пехоту. А, вот мне подсказывают, что правильно Анисковцева. Вот не звучит как-то Анисковцева. Мне казалось, что Анисковцева все-таки как-то поприятнее слышать. Ну вот, да, все правильно. Да, значит, Ольга Анисковцева. Игрок, которая сегодня забила трижды, точно так же, как это сделала Атуве Гифт. Подача. Неуверенно играет Анна Шила. Тем не менее, в атаке у нас Гомельская область. Налево передача. Центр, и какая стенка получилась. Хорошее взаимодействие. Дарья Храмко. А вот подача или прострел уже не вышел как следует. И Анна Шила заполучила мяч в руки.
Направо передача. Реут. Тоже Тихонова мчится, но уже не в первый раз она ударяется о мощную стену в виде Гифт. И Гифт так хладнокровно и так безупречно работающая с мячом по левой бровке летит к воротам Гомельской области. Рядом есть партнеры, но Гифт всегда выбирает достаточно рискованные варианты продолжения атаки, и нередко мы видели ошибки от этой защитницы. Это, с одной стороны, похвально, с другой стороны, она нередко ошибается. Но что касается самой Гифт, то, конечно, она за 90 минут выигрывает 3,81% воздуха, что является первым показателем в чемпионате. 75% успешности верховой борьбы. Поэтому, конечно, как я уже и сказал, это сумасшедший трансфер не только для Бобручанки, но и для нашего чемпионата. Чемпионата женского. Ну и такой вот удар с носочка от Вероники Кузьминцовой. Кажется, что порой она не знает, что делать с мячом. Нередко мы уже во втором тайме видели Кузьминцову с мячом, но вот правда заканчивается все ничем. Тихонова встречает ее Гифт, и она так даже убегает от защитницы. По кругу решила пробежаться. А Тихонова, Кузьминцова, это еще один удар. Если это удар, то он вновь не опасен. Я думаю, что главный тренер Николай Касаткин должен быть доволен сегодня своей командой. Они ведут со счетом 9-0 и показывают красивый очень футбол. Те люди, которые, во-первых, смотрят в трансляции матч или пришли на стадион, должны быть довольны тем, что происходит. Но я уже говорил, что Николай Касаткин является такой феноменальной фигурой для бобруйского футбола. Во-первых, потому что он очень много и сил, и эмоций, и финансов вливает в свою команду. Ну и во-вторых, потому что он очень сильно переживает за эту команду и за девочек, которые у него играют. Ну и, кстати, Николай Касаткин был не только тренером бобруйской Бобручанки, он также был еще и тренером женской сборной с 1997 года по 2003. Так понимаю, что это было в те самые лучшие сезоны для бобруйского футбола, для бобруйского женского футбола, когда Бобручанка штамповала чемпионские награды. 12 чемпионств, я напомню, было у Бобручанки, они рекордсменки. Хорошая подача, вот Шила приспособилась, стала чаще выходить из ворот и играть кулаком. А вот Тихонова так красиво, как лань, бежит в атаку. Получилось у нее не только красиво пробежаться, но еще и сохранить мяч. Тут уже Яна Есман подбирает мяч и отдает передачу на Кузьминцову. Удар по воротам или в сторону ворот. При этом падает полузащитница. 73-я минута матча. Так и не удается забить пока Гомельской области, но зон появляется все больше и больше. Бобручанка подустала. Замена. И сейчас у нас появится такая миниатюрная игрок под вторым номером. Это Валерия Сирицкая, а меняет она троечку Викторию Диковец. Виктория у нас играла слева в полузащите. Справа в защите, извиняюсь. И, возможно, как раз и Валерия Сирицкая также будет играть справа в защите. Тяжело ей будет бороться на втором этаже. Может быть, она будет помобильнее, чем ее соратница. Хороший прием, перехват. Анисковцева. В центр передача, и мяч потерян. Можно сегодня и покер оформить Анисковцевой. Но хочется, конечно, чтобы еще Екатерина Литвинюк забила. А Литвинюк ушла играть на правую бровку, будет она полузащитницей в оставшиеся минуты. А вот ее позицию заняла Дарья Храмко. Может быть, из глубины или с краю будет полегче Литвинюк. Сегодня много она боролась, билась за мячи, но нападающий в первую очередь должен забивать. В одно касание пробивает футболистка Бобручанки, но мяч летит за ворота.
Ну и, кстати, в YouTube нас смотрит сейчас 294 человека, не так мало. Вот некоторые пишут, что поставили на то, что будет 12 мячей в нашем матче. Вполне возможно, но для этого нужно забивать еще трижды. Тихонова старается и пробрасывает на Гифт, но у Гифт намного шире шаг. Посмотрим, получится ли убежать. Все еще она с мячом. И в конце концов потеря. Там Реут сместилась в центр. Заняла таким образом позицию Тихоновой и была готова завершить. Но Тихонова так низко опустила голову и глаза. Даже не видела партнера, чтобы передачу эту отдать. Хромко бьет и справляется Анна Шила. Не очень удобная передача была сейчас на Ирину Катрошу. Ну, Катроша приняла ее и даже, сместившись в центр, входит в штрафную, зарабатывая при этом либо аут, либо угловой. К сожалению, не могу рассмотреть. Кажется, угловой все-таки будет. Да, любителям поставить ставки, конечно, этот матч может помочь заработать деньги. Потому что голов очень много. На тотал можно спокойно ставить. Удар по воротам. Ну, кстати, очень здорово вошла в игру Дарья Хромко. Во-первых, она часто угрожает воротам, в отличие от Литвинюк, которая нередко грешила тем, что просто отдавала передачи партнерам. А нападающий в какой-то степени должен быть жадным, не отдавать передачи, чаще бить. Но без ударов, естественно, не будет голов. И для нападающих в том числе. Падает игрок Гомельской области на газон. И в который раз мы уже наблюдаем за атакой бобручанки. Действительно, бобручанки устали. Уже давно у меня появилось такое ощущение, что бобручанки намного меньше стали передвигаться, намного меньше стали угрожать воротам. Может быть, сказались замены. Возможно, замены не только бобручанок, но и Гомельской области. И очередная замена вот выходит вместо Реут, которая совсем недавно появилась на поле. Футболистка под номером... А, нет, это Анастасия Бровиченко уходит. И появляется еще один игрок на правой бровке. Центр передача. Тихонова мчится. Помогают сразу 4 партнера. Налево передача. И вот такой вот. Возможно, это был удар. Вероника Кузьминцова ходила с мячом, но снова не было мысли у полузащитницы. И все заканчивается абсолютно ничем. Неужели я перепутал игроков, и только сейчас Реут появилась на газоне, а до этого это была Анастасия Боровиченко? Возможно, так и было. Удар по воротам, и 10-й гол залетает. Наконец-то отличилась у нас футболистка под 27 номером Екатерина Литвинюк. Вот стоило поменять позицию, и сразу же забивает нападающая. 10-й гол влетает в сетку ворот Гомельской области. Ну что ж, интересно развиваются события. Так долго держались гомельчанки и все-таки пропустили. Как я и сказал, возможно, Литвинюк удобнее атаковать из глубины. Сместиться в центр или получить мяч в середине поля. А вот спиной к воротам играть ей пока тяжеловато. Или не пока, а вообще в целом. Идет передача на Тихонову. Вот там Гифт спокойно оттесняет нападающую. Нет, не спокойно. Тихонова отвоевала мяч. И борьба. Штрафной удар будет у ворот бобруйчанки. Ну что, как думаете, забьют ли
гомельчанки. А вот Гифт получает желтую карточку, при этом отбросил мяч еще и в аут. И это благо, что не видел Станислав Ананьев. Этот эпизод, возможно, мы сейчас увидим красную карточку. Если я правильно понимаю, и Ананьев в плохом расположении духа, он показывает желтую карточку и удаляет Гифт. Да, это удаление в нашем матче. Гифт не права. Получив желтую карточку, она откинула мяч и заслуженно уходит с поля. А Станислав Ананьев не стал терпеть такое показное поведение нигерийки. И, конечно, ставит в неловкое положение она и команду в целом, потому как чемпионат не закончился этим матчем. И в следующем поединке команда будет обходиться без такой важной фигуры, как Гифт. И вот шутят в Ютубе, что коренную бобручанку удалили. Да, это очень неприятно, конечно, когда очень результативный игрок, который занимает очень важную позицию в центре защиты, удаляется. У нас 10 минут остается до конца матча. Остается в меньшинстве бобручанки, они к тому же еще и устали. Будет подача. Недовольна решением арбитра. Гифт оказалась и не сдержала эмоций. Удар, и в боковую сетку прилетает мяч после того, как запускает его Наталья Васько. Я говорил, Наталья Васько единственный человек на поле, у которой хватает сил сильно пробить по воротам или в сторону ворот. Анисковцева опустилась она в центр защиты, заняв позицию Гифт, все правильно сделала. И теперь, наверное, в одиночку будет у нас играть в центре Колтович Диана. А может быть, будет и нападающий помогать. Ну, при этом счет, который устраивает, конечно же, бобручанку. И им по-хорошему можно пропускать 9 раз. При этом они выиграют, поэтому... По-хорошему, на этот матч удаление Гифт никак не повлияет. Но на длинной дистанции это удаление немного подставляет команду. И в дальнейшем будет очень-очень сложно. Бобруйску, я думаю, конечно, максимум одну игру дадут Гифт за ее поведение. Хотя бывает и на 2 матча дают за такое. А теперь такой вот нервный отрезок, и вратарь играет не очень уверенно. Благо, что Ласточкина находит Ирину Катрошу. Катроша теряет мяч. Центр передача. В центр пас. И налево там уже подключается Светлана Пехота. Мы не так часто видели Пехоту в нападении, как Дарью Хромко. Но сейчас как раз Хромко отдавала на Пехоту. Аут. Ну да, вот, кстати, по поводу моих рассуждений, по поводу того, что Гифт не сыграет в следующем матче. А ведь следующий матч будет против Немана из Гродно. Неман сегодня, кстати, выиграл у Днепра со счетом 5-2. Так вот, Гифт в прошлом сезоне была в Немане и против своей бывшей команды не сыграет. Возможно, специально удалилась, чтобы не ехать в Гродно футболистка. Такое тоже бывает. Может быть, какие-то воспоминания неприятные у нее остались после Гродно. Хотя Гродно такой красивый город. Направо передача. Кучинская. У нее хорошая подача. Ну, это больше походило на гол. Ой, на удар. И Анна Шила не очень уверенно, но берет мяч в руки. Ну и забьет ли гол Гомельская область?
Тоже две команды, конечно же, подустали. Эти замены, которые выходили, они не усилили игру, ослабили. Технично очень играет футболистка. Бьет и попадает в центр дефа Гомельской области. А вот так вот игру взяла на себя Любовь Гамозова. Анисковцева в центр. Разворот. И вот уже Дарья Храмко берет игру на себя. Бьет вдали угол. И штанга спасает Гомельскую область. Приятный эпизод снова. Ворот Гомельской области. 5 минут до конца. Ну вот спрашивают люди, которые в комментариях пишут на YouTube. Читаю ли я комментарии? Конечно, читаю. Интересно почитать вообще, что люди пишут, но я так понимаю, в большей степени смотрят нас люди, которые поставили ставки. В центр передача, в одно касание и перехват Гомеля. Мяч улетает за боковую. 11-го гола мы так и не дождались, на второй десяток пока не пошли. Добручанки, Анисковцева через вратаря играют, и осталось совсем немного потерпеть до окончания нашей встречи. Выглянуло так солнышко, хотя до этого был проливной дождь. Но в дождь всегда приятнее играть. Хотя в такую погоду, когда немного прохладно после дождя, тоже играть в футбол приятно. Перехват. Ждем первый гол. Есть хорошая возможность. Вероника Кузьминцова. Рядом Тихонова. Кузьминцова бьет. И справляется Ксения Фалей. Ну, это потрясающая возможность сейчас была у Гомельской области. И что же так не везет сегодня футболисткам? Они могли забить второй гол в сезоне. Но вместо этого у нас Баранка. Баранка и всего лишь один гол на турнире пока от гомельчан. Но они стараются, при этом не опуская руки. Они двигаются вперед в стремлении забить хотя бы один гол. Гол престижа. Ну а для гомельчанок это, наверное, даже гол не престижа, а чести. Достоинство. Подача. И выносит мяч вратарь. А перед этим состоялся свисток от Станислава Ананьева. 87-я минута нашей встречи. В центр передача. Еще один пас. Вертикальная позиция. Хорошая была у Дарьи Храмко. Она падает. Кстати, там было нарушение, но просто Ананьев не видел этот момент. Тихонова выход 1-1. И, к сожалению, офсайд. Честно, у меня даже вот огромное желание есть, чтобы забили футболистки Гомельской области, но пока им это не удается. Либо офсайд, либо вратарь тащит. Но в целом Ксения Фалей, это вратарь Бобруйчанки. Сегодня она в первом тайме не касалась мяча, может быть, дважды всего лишь коснулась. Но во втором тайме у нее было немало работы. За это похвалим, конечно же, гомельчанок. Они действительно часто идут вперед, да, в какой-то степени бросая при этом позиции. Есть у них такая зияющая дыра в центре. Даже сейчас вы можете за ней наблюдать. Нет никого в опорной зоне. Все футболистки бегут вперед, забывая про защиту. И, конечно же, поэтому у бобручанок так много моментов после атаки Гомеля. Но все равно похвально то, что они этот голик хотят забить. Смотрите, какая скорость. Сейчас у нас у Дарьи Храмко. Бьет она не сильно поворотом Анны Шило. И вот отдельно, конечно, стоит наградить похвалой центрального защитника Гомельской области. Она на 18-й минуте сегодня покинула место центрального защитника и заняла место вратаря вместо Валерии Лис, у которой сегодня вообще ничего не получалось. И я думаю, что если бы не Анна, то голов было бы сегодня на порядок больше. Борьба ожесточенная недалеко от штрафной. И будет удар по воротам. Есть удар, и Анна Шило справляется.
Перехват. Вот уже в центре у нас оказалась Ласточкина. Хорошая передача. Получает мяч у нас Гамозова и теряет его, ударяясь о защитницу Наталью Васько. В центре у Гомеля никого нет, но пока не может Бобручанка этим воспользоваться. Кузьминцова Вероника направо передачу отдает на Реут, которую я перепутал с Анастасией Боровиченко. И вот Реут, на мой взгляд, даже слегка уступает по активности Анастасии. И не так она активна, нежели ее партнер по команде. Пас на Пехоту. Пехота, получая мяч, уходит от одной защитницы и натыкается на вторую. Конец матча. Вот так вот заканчивается наш поединок. 10-0 побеждает Бобручанка. Спасибо вам большое тем всем людям, которые смотрели наш матч в интернете. И тем, кто, конечно же, наблюдал за этим поединком здесь, на стадионе. С вами вел репортаж из Бобруйска со стадиона Александр Прокопенко, Михаил Горнак. И я надеюсь, что с вами еще не раз встретимся не только в большом футболе мужском, но и обязательно на женском. Всем пока!